Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас продолжение сборки Opel Ascona. Разрабатывал суппорта, вот повыбивал поршеньки, по которым он ходит, пальчики. Сейчас покажу на другой стороне, уже собрал. Вот они стоят здесь, прижимаются болтами, по ним ходит суппорт. Вот тут они ходят. Буду менять пыльники. Видите, тут тоже пыльник. Сейчас занялся суппортами, почищу, все разработаю. Ну, эти почистил уже, поршеньки, помажу, буду собирать. Вот и так, братцы, чистим наждачкой, вычищаем каналы, чтобы не было ржавчины. Вот поршенек почистил, ходит свободно. Сюда в канавочку одевается резиночка, на него вот тут уплотнительная такая. Сверху сюда одевается пыльник. Ну, вот пыльник одевается сюда со стороны с колодок и набивается. Здесь колпачки потом зажимается болтом, тут у него место под болт, болтом закручивается. Где оно там? Не видно. Ну, закручивается стойки. Вот он. Перепутал. С другой стороны смотрю. Стойки. Сейчас все помажем. Смазка. Так, мажу. Ну, одной рукой неудобно. Я сейчас помажу нормально. Все, и сюда будем вставлять его. Один, второй. И собирать на место. Такие вот болты под шестигранник закручиваются сюда вовнутрь, вставляются, шестигранником закручиваются. Ну, сейчас я смажу, буду закручивать. Зажимаются сильно, и потом оно суппорт потом ходит на этих втулках и работает тормоза. Поршень тоже снимал, менял, чистил его. Колодочки. Ну, колодочки старые, они в принципе ничего и не походили. У них еще больше сантиметра расстояния. Вот. Будем сейчас ставить. Все зажали. Потом закрывается таким колпачком, чтобы туда не попала влага, грязь. Вот. Плотненько забивается. Сейчас намажу, выберу старый литол, намажу новым, буду закрывать. Вот так собирается суппорт. Колодочки меняются, выбиваются пальчики, достаются колодки, вставляются новые. Не разбирают, только надо поршень вдавить отверточкой, чтобы залез, и все меняется. Выбил пальчики, засунул колодочки, поставил пружинки, чтобы не натяжные, чтобы не делинчали колодки, и забиваются обратно. Поменял наконечники, резинки, шаровые. Вот. Стоечки закончил, уже поменял тоже. Отбойники, пыльники, стойку поменял. Вот. Будем собирать потихоньку. Здесь помазал. Там, где было, вот тут промазал мастикой. Вот. Сейчас соберу. Здесь осталось закрутить. Тут болты ставятся, закручиваются.
И будем потом подкрасим, почистим. Видел, тут тоже поменял наконечник, резинки стабилизатора, шаровую, новые все. Купил, поставил, чтобы уже не было вопросов. Тоже стоечку. И дальше продолжаем собирать. Вот, дорогие друзья, нам понадобится для ремонта суппортов такой набор инструмента подручный. Это пальчик, чтобы выбивать поршеньки. Ну, я уже собрал, просто думаю, покажу инструмент. Выбивать пальчик. Монтировка, чтобы сбить крышечки. Монтировка, пробойчик, легонечко, аккуратненько чуть. Для отверточка. Ключ для сжатия поршня. Поршень сжимаем. Поршень. Зажать, сдавить его, чтобы вставить, ну, почистить. Когда поршень чистится, его надо вытянуть, нажать на педаль тормоза, чтобы он вылез, почистить край от ржавчины и потом засунуть назад, задавить. Такой, ну, отверточка у меня поломанная, пробойчик выбивать пальчики. Эти вот, что держат колодки. Чтобы снять колодки, выбиваем пальчики. Шестигранник, чтобы открутить болты, которые стоят под крышками и держатся к стойке, к корпусу стойки. Ну, молоток, естественно, чтобы выбить. Пробой. Ну, пробой для того, чтобы тоже повыбивать и почистить внутренние втулки, где ходит поршень. Наматывал на пальчик, на пробой и чистил до бела. Поршеньки чистил шлейф машинкой. Идеально получилось и быстро. Вот, почистил, отполировал. Щетка, чтобы почистить суппорт от грязи. Вот. Такие вот инструменты нужны нам для того, чтобы разработать суппорт, чтобы работал поршень, ходил легко, и втулки, по которым ходит суппорт. Они стоят вот внутри тут. И там в видео будет дальше показано, какие они, что. Ну и смазка, чтобы все смазывалось, ничего потом не ржавело. Такой набор инструментов нужен для того, чтобы разработать суппорта, если они заржавели, ну, подржавели, ржавчина. Если пыльник пропустил там воду, то будут ржаветь. Ну и температура там конденсирует тоже. Оно греется, когда ты тормозишь или что. И может быть ржавчина. Ну, делал такую ему ревизию, почистил, помазал, покрасил. Все. Вот такие дела, братцы. Все, дорогие друзья, на этом будем прощаться. С вами был Александр Шмутков. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всего хорошего.